Сегодня беседуете? Что предложишь, что и будет? Ну, вы же политические темы обсуждаете. Ну, посмотрим, если мне что-то неинтересно, я, я могу переключиться, представьте. Ну, а вам что интересно? Что Давайте предложишь? Тему. Давай посмотрим, что ты предложишь, что и посмотрим. Мне интересно, как будете дальше жить. Развивать ему, пожалуйста. Слишком, слишком коротко, слишком. Ладно, это потому, да. Слишком коротко. Хорошо. Правомерность э, отлова людей на улицах, как вы считаете, по закону идет сейчас? Ну, скажем прямо, закон этот принят не совсем адекватными людьми, просто потому что за, до лодину должны защищать тех, кто мотивирован, про пригоден. А это немножко другие люди, чем те, которых ловят на улицах. Но. Надо да, понимать, я что сейчас... сейчас я же я не, за, за, не закончил что? отвечать. Что? Я же не закончил да. отвечать. Чего вы перебиваете? Вы задали вопрос, вопрос сложный, достаточно он на, вызывает социальное напряжение в Украине. Как же я так могу просто что-то ляпнуть и замокнуть? Не-не-не, так нельзя. Но надо понимать, что люди делятся в нашей стране. На тех, кто едет, вы на войну и на тех, кто едет, на войну И Потому те, кто хочет думать, что он там умрет, да? он, конечно, не хочет идти воевать. Это объективная реальность. Да? Но... Если бы все было так плохо, да, все было так страшно, то вот эта вот ваша якобы страна с, с населением, с ресурсами бесконечными и так далее, она бы несколько по-другому имела свои темпы продвижения, да. А так, чем они сейчас темпы продвижения обосновываются? Это мясо, мясо, бесконечное мясо, да. Каждый день, каждый день продвигается вперед, Россия. Ну, это вы брешете, никуда сейчас никто не продвигается. С Нового года. После того, как вы закрепились на, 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 да, на Донбасском кряже, то никто никуда не двигается. Будут какие-то движения, плюс-минус 5-10 километров. но это же ничего не значит абсолютно. Тем более, в войне двух Каждый день продвигаются Ну, утешайте себя. Да? Я вам ну, сказал, я, я вам да, сказал это, объективную то, реальность. А то, что, то, что да. вы себя утешаете там, сидите на болотах. Ну, ну утешайте, что ж такое дело. Мы себя не утешаем. Я говорю, почему возникла надобность в службе ТЦК? Что это вообще за служба такая? это служба никакой надобности, вы прекрасно знаете, что это за служба. Это, это наследники Савка. Методы работы у них особо не поменялись со времени Савка. Как при СОВКе ловили у да? Было же такое. А, Сажали то, люди. Подождите, не это. перебивайте меня. При что тоже было такое дело, что людей, ухылянтов сажали в тюрьму. Было такое, это советская армия, которая ни с кем не воевала, могучая, великая и так далее, а люди а сажали в тюрьму. не сажают их? Да. Почему да. вас их в тюрьму не сажают? Потому что не сажают, потому что собственно, есть понимание и в обществе, есть понимание и в политиках и так далее, что мы не можем воевать с собственным народом еще. То что, то что командиры не, не все адекватные люди уходят от них это правда. То что методы мобилизации неправильные это тоже правда. Мы же все вот эти все проблемы, которые вы сейчас озвучиваете нам, да, вы же их узнаете из нас и от нас. Мы их мы их сначала подсвечиваем, мы их сначала озвучиваем, мы говорим насколько они критичны, а потом вы подхватываете и кричите да вот как-то цикаты цикаты да? Но это же не значит, что мы от этих от этих проблем стали слабее. Наоборот, то, что мы их знаем, озвучиваем, какое мы их понимаем, и мы их, слушаем, какое и мы их решаем. Существует у вас с точки зрения закона э, для тех, кто не хочет воевать идти. Какое наказание? Такое наказание, кто не хочет, нету. Никто не хочет воевать, представьте себе. Ни один, самый большой, самое большое неприятие к войне всегда как имеет военные. С... Всегда имеют военные, потому что не понимают, что такое война. Но те люди, которые отказываются выполнять Мобилизационное распоряжение. Да, у них есть, по закону к ним должны применять, применять какие-то санкции. Какие я не знаю. Их много их часто, их достаточно долго уже обсуждают, их Какие, там... какие? Я не знаю. Их обсуждают, но на самом деле применяются они или нет, я не знаю. Ну, то есть, вы, вы не знаете, какие, да? Я вы... не знаю, какие применяются. Я знаю, какие обсуждаются. Но то, что они применяются, это, собственно говоря, вопрос. И, да, я же... Хотите я это, эти, зачитаю какие? Вот эти ваши педалирования да, в этой, да, теме, знаете, чем она интересна? Тем, что... Из ваших задач, я продолжу. Я же продолжу, продолжу. За нарушение да, правил да. водного учета. Да, да я же да, правил. по в размере от 17 до 25 с половиной тысяч гривен. Так, потом, ТЦК имеет право выписать постановление... Точно ну и зачем он мне это читает? С какой целью? Берет наши новости, берет наше законодательство и причитывает мне их. Если бы он читал, то можно было понять, а зачем украинскую, зачем российский типа блогер читает украинские все законы и новости? Вопрос, зачем? С какой целью? Сказали же, что все проблемы, он же что у нас узнает, это вся хрень. Ну? Для задержания принудительной доставки лица ближайшее соревнование. Сайтов... Данные о таком лице вносятся в электронную базу розыска, например, в систему. Так. Да, это... Перед блогерами что-то засветиться и занести вот это все на, на, на публику. И он же самое интересное, да? Ну, абсолютно. Бесполезно что-то говорить. Наверное, что какая-то цель вот этого спича должна быть, я думаю. Да. Дождусь я ее очень должна быть. Ограничить право управлять транспортным средством до выполнения обязательств перед ПЦК. Исключение. Не не готов, он даже не будет. Он, наверное, выключил к тому же звук, чтобы я не перебивал этот, этот самый такое дело. Мне ну, интересно просто, как вот, как вот, как вот интересно, поверит он, то, что мы будем сейчас обсудили, да, наши темы, наши ТЦК, то, что наша проблема, это вот нас она вся пошла, да? законодательство тоже с наших ресурсов. Интересно, вот это быдло будет, будет верить нашим новостям про то, нашим новостям про Русаку, да? Как они дохнут и так далее, с наших ресурсов. Интересно, Я дождусь таки, когда это все будет закончено. 336 УК Украины. Уклонение от мобилизации влечет в наказание в виде лишения... Да, да, непробиваемые все-таки непробиваемые плохие. Ну, что, дождемся, я думаю, что все-таки я смогу задать вопросы по поводу доверия к украинским ресурсам, да? В контексте ЖУСАКУ. Контекст нам понятно, доверяет он, доверяет этим нам, нам. нам. Как его признали годным, все эти моменты не влекут э, наказания в виде лишения свободы от 3 до 5 лет так что вы доверяете, все, доверяете украинским говорю, ресурсам вам, да можно вопрос встречный тогда ну хоть скажите, вы хоть что-нибудь вы хоть что-нибудь услышали из того что я вам сейчас сказал я встречный вопрос задам можно вы доверяете украинским вы ресурсам вы что-нибудь услышали я все услышал все знаю вы скажите пожалуйста вы доверяете же украинским ресурсам правильно не всем. Не всем. Не, Ну как, вы сейчас вы, много накидали нам про ТЦК, про законы и так далее. Вы взяли я все. Я могу все доверять Не это не собственному налогу. Не надо перебивать. Вы же, ну, ТЦК же вы ресурсов берете данные, правильно? Вы правильно. своим голосом не даете самому же себе услышать то, что я вам хочу сказать. Так я ж просто а Вы говорите, что я вас Не хочет отвечать на мои слова, вообще не хочет. А почему? Берет с наших ресурсов все данные, теперь что-то там пытается вилять фостиком. Не-не-не, не получится. Но... Если, вы, если вы доверяете украинским ресурсам в контексте ТЦК, почему вы не доверяете украинским ресурсам в контексте эпидемии самоубийств трусаком на фронте? Скажите, пожалуйста. Я еще раз говорю, что украинским ресурсам я не доверяю, потому что они лгут собственному народу. И поэтому все, что они будут говорить про Россию россиянам, этому тем более верить нельзя. А, хорошо, интересно мне. А почему тогда надо доверяете украинским ресурсам в контексте ТЦК? В каким украинским ресурсам? Я беру читаю законы украинские. Я читаю Конституцию Украины, читаю Уголовный кодекс да, Ну вы прочитали мне, спасибо, что вы прочитали. Обратите внимание, не государственные, как там ну, что с тобой не так. Ну, вес, ведь я не несет вот это все, что ты читаешь из Кокера, да? Телефон на улицах. Вот этому я доверяю. доверяю. Да. Да. да, и вот этот телефон на улицах. Его же публикуют украинские ресурсы, правильно? Телеграм-каналы. Телеграм да, украинские телеграм-каналы. Не обязательно украинские, да. да. Украинские да, телеграм-каналы. Украинские раз самом деле происходит на территории Украины. И те же украинские телеграм-каналы, например, канал Дохлый Русский, который публикует и то, как работает ТЦК, и то, как русские, русаки самоубиваются на фронте, эпидемия. Один Дохлый Русак каждый день, самоубийца. Похлеще, Аналогов нет. А трех, а отечественную а такой нет. Я видел только два видео. А зачем Два видео, для чего Это, это когда дрон висит над э, российским военнослужащим и готовится его убить. Вот такой российский военнослужащий, раненый, который не может от этого дрона убежать, но он знает, что его так или иначе убьют. Он может себя застрелить. Да. Были такие. Сейчас я вам покажу хит-парад этой недели, да? А потом, ну, а я вам сейчас покажем. я вам скажу название канала. Канал называется Тикай, Быдло Тикай. Просто Это называется, почему русские самоубиваются». Вы меня И не знаете. В не этом канале регулярно печатается самоубийство. Вот, например, сегодняшний можно показать вам этот ну, Вы свои посмотрите. посмотрите. я же говорю о при... проблемах в вашей стране, вы сразу перекидываетесь на проблемы где-то еще. Где Закончим с этот вопрос для начала. Давайте закончим три. один вопрос, давайте? Чем вы опыт, вы не обращаете внимание на то, что вас удивлены? Для чего мне это <свят> показывают? Я же объяснил. Вы ней. Вы чего это головой или так? Вам а? нечего сказать, что вы начинаете бреть, мне показывают. Вы не поняли. Ну, Теперь я отвечу вам, да? Вы же сказали, что вы не видели ничего, я вам показал фип... 20 штук. То есть я, ну представь же вопрос, скажи вопрос. Вы говорите 20, штук за, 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 4 года. 20 штук непонятно кого за 4 года. Зачем мне вы Хорошо, еще раз. Телеграм-канал Тикай Быдло Тикай. Посмотрите, посмотрите. Тикай Быдло Тикай. Сколько, сколько, сколько. Вот она лента, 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 лента. лента, лента на улице. Тех людей, которых сбивали ПЦХ-шники на улицах и уезжали с места преступления, с ДТП. Вот такой тип парад можете мне показать? Вот потому-то я и говорю, что на ваших ресурсах публикуется и это, как ПЦХ-шники избивают людей и забирают с собой, и самоубийство Но что является более критичным? Второй который пошел на войну, который понял, что он бесполезный. ты за свою страну не перебиваешь. Да, я более... Я курю, жопу сорвала, да? Ну, когда он хочет, чтобы, он слуш... чтобы его слушали, но он не хочет аргументов, контр... Контр... контраргументов слушать, хотя просто все. Да, естественно, мы знаем, что такое да, происходит с ухилянтами, когда люди не приходят по, по, по распоряжениям и так далее, их принудительно задерживают. Да? А что-то Мерзость не хочет обсуждать, почему его сограждане самоубиваются. Почему? Ну, интересно. Это же это все-таки актуально должно быть. Утекло, я бачил это, что Да. Это же должно быть актуально для него. Показатель боевого духа, показатель обеспечения, показатель всего. И это за параллельно, одновременно, это ж параллельные две новости. С одной стороны, да, наши люди не хотят, это очевидно, никто не хочет. И даже те, кто воюет и хорошо воюет, они тоже не хотят воевать, это в принципе всем известно. А с другой стороны, русские, которые хотят, хотят воевать, и каждый день, ну, венцами веры, да, украинские каналы ж брешут, да. Брешут, ТЦК говорит правду про брешут. Ах, отцапы такие они изворотливые, конечно, сука.